Сегодня у нас прощальный каминный огонь горит. Вот такая красота. Наступает весна. На улице очень тепло. Да. Сейчас пойдем. Служение закончилось. Вот и все сегодня в Пасхе. Пойдем кофе пить. Пойдем. Пойдем кофе пить. Вот мы все в Пасхе собираемся. Сегодня солнышко, тепло. Горы такие вот снеговые там вдалеке. Да, весна наступает.